Привет, вы мне расскажете такую тайну, то, что мы с Машей сестрой. Маша меня на год старше, и мы с ней врали, то, что мы с ней подружки. То, что мы живем Да, то, что мы живем в разных домах. На самом деле мы живем в одной квартире. В одном доме. Это Да. тот, который сзади нас. Ну вот, поэтому это наша самая главная тайна, которую Которую мы не хотели говорить, Потом мы это скрывали. которую мы скрывали. Да. И все, что вы смотрели, то, что я говорила, то, что... По вот этому поводу, Да, это было ложь. правда. Ложь. Мы, конечно, тоже что не приятно, но мы извиняемся. Да. Вот, поэтому мы всегда так часто одинаковые. Ну, как сегодня, к примеру. Только Понимаете? прически разные. Ну, да. Прически разные.